Так, снова всем привет. Короче, сверху шла группа молодежи. Девушка что-то кричала. Я такой удивленно посмотрел. Ну и они прошли мимо. В общем-то, там какая-то музыка, кстати, грохочет. Походу там какая-то вечеринка, куда они шли. Так, я там на чем остановился, у меня память кончилась. Там остановился я на том, что вроде бы Хазин говорит о том, что у него есть доступ к какой-то информации. Скажем так, он хороший оратор, я как-то в каком-то из костерков это говорил. Несмотря на то, что он заикается как-то странно, все равно очень интересно его слушать. То есть прям... Кстати, в этом смысле тоже вот то, что я замечаю, вот эта вот девушка чернокожая, которая лесбиянка, которая там пресс-секретарь Госдепа, как ее фамилия-то забыл. То есть над ней все смеются, и у нас ее обсмеяли на телевидении. Да, там у нее в детстве что-то там, она откуда-то из негритянской какой-то страны там вообще, из африканской, что-то такое. Видите, в чем проблема там? Вот когда ее смотришь, ее вот просто прям интересно смотреть, даже не понимая английского. У нее такая богатая, так сказать, жестикуляция такая интересная. Она очень много жестикулирует, а у нее такая очень внешность тоже. Она специально, видимо, одевает эту вот яркую одежду такую очень. У нее мейкап такой тоже очень яркий такой, он даже немножко странный для негритянки, для черной кожи, там вот так глаза красит. То есть, какая она лесбиянка-то вообще? Ну да ладно, это не важно. Важно то, что прям такой, несмотря на то, что все смеются над ее тупостью, то есть роль-то она свою отлично выполняет. Именно с точки зрения того, кто, может быть, и нужен был Госдепу. Поэтому в самом-то деле надо понимать, что в самом-то деле выбрали ее на эту роль не зря. То есть, потому что когда ты смотришь ту же Псаки, например, там нету особого какого-то, скажем так, не на что посмотреть, нету вот этой техники привязывания внимания. То есть там ты создаешь видимость такого человека, которого надо слушать, и там ты уже можешь втирать все что угодно, скажем так, используя вот эти вот техники. К чему я к ним обратился, вот из-за Хазина, потому что такое ощущение, что у него тоже есть что-то в его речи вроде неправильно, с другой стороны, то есть он тянет какие-то вещи, моменты, его интересно послушать. Не знаю, специально он это делает или нет, но вот возможно, что определенные вот эти эффекты там используются тоже, используются или просто проявляются. Может быть, он этого не специально делает, но так получается, а оказывается хорошо. То есть, в самом-то деле Хазин иногда постоянно говорит какие-то интересные вещи. То есть его критика Набиуллиной, например, такая, не знаю, то есть какие-то вещи такие для ума такие интересные, опять же повороты, так интересно просто послушать. При этом вполне возможно, что у него есть какой-то доступ к какой-то более расширенной информации, то есть, про которую он пару раз я уже услышал, он упоминал этот доступ. Поэтому как-то
верить в это стопроцентно, конечно, не факт, что нужно, потому что как бы каждый может так сказать. Но с другой стороны, все-таки он какие-то вещи говорит интересные, поэтому вполне возможно, вероятно. И вот он говорил, что вот наконец-то эта система собирается, эту Бреттон-Вудскую систему сносить. Или как тебе сказать, ну вот эти вот, те, кто наверху, вот эта вот верхушка, не знаю, как ее там, в общем, есть такая верхушка, из которой Россия, как бы, в которую Россия так и не вошла, в определенном смысле. Ну, то есть, опять же, вот все такие вещи можно говорить только с предположением, предположительно. Предположительно есть эта верхушка, которая предположительно размещается в США в первую очередь. Ну, там какая-то часть есть, допустим, в Англии, во Франции. Ну, Германия навряд ли, потому что страна полностью зависимая от мнения Америки, оккупированная. Япония тоже оккупированная до сих пор. То есть, как бы, поэтому там нету никаких таких верхушек. Потому что, к чему я вообще веду? Ладно, начал, закончил за упокой, да. В общем, Хазин говорил про то, что собираются Бреттон-Вудскую систему менять, и что там назревают несколько войн, там типа в Грузии, например, цветные революции, которые, ну, могут как бы и не состояться, но которые как бы могут, в которые могут вложиться. То есть вложиться в эту войну, это не значит, что она обязательно произойдет. Это надо понимать тоже, потому что вот сравнение, вот, допустим, того же севера, вот этого Баренцева, то есть организация Баренцевого моря, что-то такое было, откуда недавно вышла Россия. То есть вот здесь как раз там наускивали против России, там что-то пытались создавать антироссийские каких-то там, то ли в России каких-то там народы, России антироссийские, ну там с какими-то такими названиями независимыми. То ли там норвежцев пытались наускивать. Ну там, да, рассказывали, что там в приграничных вот этих районах что-то пытались создавать, вот эти политтехнологи западные. Ну, короче, ничего не получилось, народ к этому не отнесся серьезно, с юмором, и, как сказать, Украины не получилось. А на Украине прям все очень хорошо пошло, и там был субстрат для этого. Там еще после, понятно, после того, как бендеровцев всех отпустили, про это уже все рассказали у нас в наших СМИ, что вот ошибка была, что как-то все это отпустили, субстрат был создан еще в советское время. Ну, факт в том, что на Украине все прошло на ура, и антироссийская вот эта вот страна, территория была создана, и теперь она как бы создает проблемы с безопасностью, и с ней идет, скажем так, приходится воевать, там, спецоперации проводить. Так, зачем я это все говорю? Ну, в общем, да, факт в том, что не обязательно, если возможность этой войны есть, не обязательно, что она там будет. То есть он, например, не назвал территорию Африки, а там тоже может возникнуть, кстати, сейчас там почему-то затихло это все, информация об этом, ну как-то так вот, как будто там то ли успокоилось, то ли что-то начало происходить, кто-то начал там это тушить как-то, там, когда это вот восстание африканских стран от французского вот этого доминирования, скажем так, постколониального. Ну и как бы, ну то есть там называлась Грузия, по-моему, Нагорный Карабах с Арменией. Там, кстати, вообще про Нагорный Карабах отдельная тема, то есть там вообще очень странная такая ситуация там произошла, там, я не знаю, это надо отдельное